Способы учистки барабана, перекись перекись водорода по-русски. Посмотрите, наливаем на сетку, и сетка становится белой. Видите, да, вот идет реакция. И всю органику, все, что есть, то есть она быстро окисляет. И дальше сетка таким образом становится, видите, вот она все, вот работает. То есть можно, да, смело, да, то есть не страшно, ни для фильтра, ни для чего. То есть оно работает прекрасно. Вот, вырезает полностью все, все, что можно. То есть обычная вот такая вот перекись водорода, 35% медичный, мед, мед, да. Вот, то есть можно не бояться, видите, вот, вот, вот он как работает. Вот, и все, и закрываете, можно промыть сразу, все нормально. И вот форсунки все работает, чистенько и аккуратненько. Но сразу же и форсунки тоже промывать, потому что сейчас возьмет воду на вот Все, раз. Прямо его все теперь. Видите, да, вот как вскипает. Вот, Скипает. Вот наливаем на сеточку. Вот. Смотрите, видите? Вот. Вот. Все. Везде можно в принципе насыпать. Вот. Везде пусть оно все промоет. На входе можно дать чуть-чуть. Оно все промывает.